Сегодня ко мне пришел очень необычный заказ. Это рисунок с картины по номерам. Из этого куска глины мне нужно было вылепить шедевр. Я до конца своей работы не представляла, что именно у меня получится. И просто делала так, как умею. Эту непонятную заготовку я покрасила красками. И в итоге вышло, примерно то, что я и хотела. Кстати, заказчица оценила и даже сделала повторный заказ. До этого дня цена на подобные работы в моем магазинчике была 800 рублей, но с этого дня она поднимется до 1200 и выше, потому что это было очень сложно. А купить такие штучки можно тут. Пока-пока!